Ну все, завелся, короче. Все, заебись. Сделал по инструкции, как он говорил. И, короче, блядь, ну, форсунки прокачал. Вот отсюда солярка, ну, пошла со всех так. Я закрутил. Фишки одел, блядь. Пошел заводить. Кручу, блядь. Секунд 10-15, наверное. Нихуя не заводится. Думаю, ну, пиздец, блядь. Завоздушил или еще что-нибудь, уже мысли такие. Гляжу, чек загорелся. Выскочила, блядь, ошибка. Думаю, блядь, посмотрю, что. Датчик распредвала что-то, типа, блядь, не соответствует нам. Пошел, посмотрел, а у меня фишка снята была, вот это забыл одеть. Все, фишку одеваю, иду, и сразу завелась. Короче, вот так вот.